Да? Я только хотела сказать. Видишь как? Все, я записываю. Хорошо. Теперь левое вниз, правый в бок. Поднимаем и перевес на левую ножку. Теперь правая вниз, левая. И перевес на правую. Теперь левая вверх, правая вниз. Крутим. Теперь правая вверх, левая вниз. Крутим. Не забываем, что мы наполняемся синим цветом. Дыхание 25%. Обе вверх. Пускаем и на левую ножку перевес. Теперь обе вниз. Перевес направо. Выше. Хорошо. Хорошо, теперь ключик у нас делается, да? Вверху. Потом над макушкой, не опускаем. Потом ставим на бинду сзади. Теперь третий глаз. И ниже нос, рот. Нос и рот. Теперь горло. Солнечное сплетение. Переворачиваем. Пупок. Органы половые. Между коленями. Колени. Ниже. И стопы. И переходим опять на самый верхний. Теперь плавно спускаемся и ставим ножки шире. Я сделаю вот такую проекцию, да, чтобы... Так, понятно, да? Да. Хорошо. Подгибаем правую ножку и левой ручкой держим. А
Носочек держим правой рукой тоже. Обратно. Левой. Носочки, на носочки положи вот. Вот. Смотри. Вот. Так? И не отпуская. Хорошо. Да. Теперь становимся ручками. Вдох делаем. Выдох. Вдох. Шире ножки. Выдох. Вдох. Выдох. В другую сторону. Вдох. Выдох. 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 Вдох. Выдох. Поджимаем правую ножку. Вдох. Выдох. Переходим. Вдох. Выдох. У меня тут ковер ползает. Я хочу либо на ковре делать. Хорошо. Хорошо. Мы теперь становимся так. Видно меня? Сейчас. Да-да-да, видно, видно. Становимся так. И ставим вверх, выпрямляем позвоночник. Блин, не видно. Ничего, я помню. Да? Хорошо. Я просто... Становимся. Выпрямляем позвоночник. Становим на колено. И сгибаемся. Меняем ногу. Прогибаем больше ногой и спускаем. Выравниваем опять позвоночник на колени. И клюв, складываем клюв, сгибаем правую ножку. Делаем крылья, груды вот так. Переходим левой ручкой клюв, правой меч. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Окей. Хорошо. Вот так, кажется, будет нормально. Хорошо. Теперь шире ножки. Опять выравниваем наш позвоночник.
И спускаем ручки до стоп. Касаемся стоп и начинаем раздвигать ножки. Переходим на локти. И дышим. Хорошо. Ставим попу. Ложим. Ставим попу назад. Плавненько. Я вижу. И намасте представляем, как будто мы летим сюда в пространство. Теперь правая ручка левой. Значит, выворачиваемся как можно больше и тянемся к правой ноге. Выравниваем позвоночник. Тянемся к левой. Выравниваем. Складываем ключ. Ложимся и тянемся за ключом. Хорошо. Теперь ставим на колено и выравниваем наш позвоночник. Меняем. Хорошо. Теперь подгибаем левую ножку или правую, в данном случае правую твою, а заднюю выворачиваем. Можешь положить, да. А эту ложи боком. Угу. Теперь вдох, выдох. Вдох и расслабляемся, ложимся. Хорошо. Стараемся расслабленную ножку согнуть и ручкой зацепить изнутри и вытянуть. Меняем положение. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Хорошо. Не забываем 25% дыхания и каждый раз стараться выравнивать наш позвоночник. Сгибаем ножку, цепляем и расслабляемся. И сгибаем. Хорошо. Принимаем лежачее положение, просто сюда головой, чтобы меня было слышно. Шавасана. Ложимся.
Расслабляем пальчики, представляем, что мы выдыхаем, и наши ножки сдуваются, как шина. И когда я буду называть пальчики, стопы, у нас они как будто исчезают, как будто превращаются в белый пепел, и ветер их разгоняет по пространству. Расслабляем пальчики ног, выдыхаем. Расслабляем стопы, сдуваем, превращаем в пепел и раздуваем по пространству. Расслабляем коленки. Сдуваем, превращаем в пепел и сдуваем пепел. Расслабляем попу, бедра. Сдуваем, выдыхаем. Второе дыхание. Мы раздуваем этот пепел. Расслабляем пальчики рук, кисти, сдуваем. И сдуваем дыханием пепел, когда мы пальчики. Расслабляем локти, сдуваем. И пепел сдуваем своим дыханием белым. Расслабляем плечики, сдуваем. И пепел сдуваем. Расслабляем живот, сдуваем. И пепел сдуваем. Расслабляем спинку, сдуваем. И сдуваем пепел. Расслабляем грудь. Грудь просто сдуваем, в пепел не превращаем. Расслабляем шею, сдуваем. Пепел. Расслабляем рот, челюсть нижнюю. Сдуваем. Сдуваем пепел. Расслабляем нос и верхнюю челюсть. Сдуваем. Пепел сдуваем. Расслабляем уши. Сдуваем. Расслабляем глазницы, глаза опускаются, брови стекают вниз, сдуваем. И сдуваем пепел. Расслабляем межбровье, брови и лоб. Сдуваем, выдыхаем. И сдуваем пепел. Расслабляем макушку и кожу под волосами. Сдуваем. И пепел сдуваем. Хорошо, вторая часть. Мы натягиваем носочки. Меня видно тогда? Да-да-да. Поднимаем, вдох. Голова до еремной впадинки. Выдох. Вдох. Выдох. И 21 раз так.
Все, становимся. Немножко приподниму. Ручки выворачиваем. Становимся на ножки. И вдох. Выдох. Подбородок до иремной впадинки получается. Вот так. Меняем позицию. Хорошо. Теперь ножки натягиваем и пытаемся. Помним про поясницу, что она у нас не напряженная, но ровненькая. То есть неважно, сейчас амплитуда. Пытаемся. Если пальцы хрустят, кстати, ног, значит, это части тела более-менее проработались, расслабились. Хорошо, выравниваем позвоночник. Можно каждый раз делать через ключ. Но если сильно пережимается плечевой суставы, там можно просто выравнивать позвоночник. Подтягиваем колено. И крутим плавненько. О, сегодня вообще с тобой классно это. Я вчера делал комплекс ветра, это не то. С кем-то, когда показываешь, это совсем другое. Я утром делала, но я не так делала. Я не запуталась с руками. Череду, да? Да. Ну, уже запись будет, я солью. Так что... И в другую сторону. Все, хватаем, выдыхаем. Молодец, хорошо делаешь. Спасибо. Радость. Я думала, плохо. Я вижу улыбку на лице. Я думала плохо. Не. Хватаем. Это ты красиво делаешь, у тебя растяжка получается. Да, смешно. Смотри, вот рука. Ага. И хватаешь. Во. И сюда. Молодец. Доходчиво. Доходчиво. Теперь так. Сюда. 2, 3. Можно так сюда. Попросту. Батюшка, что со мной не так? Ты йог. Грешок. Ты йог. Все с тобой понятно. Грех. На путь истины не стал. Анафема. Хорошо. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Хорошо. Теперь.
Тут вообще болючая такая растяжка. Ага. Давай, давай. Хорошо. Теперь складываем вдох, вдох, выдох, вдох. Хорошо. Теперь ставим ножку и ручку выворачиваем вверх. Ее не видно, но я ее выверну. Хорошо. Сегодня протестируем мои колени на видео. Ну, я покажу. Хорошо. Теперь эту ножку мы заворачиваем вправо, а правую подгибаем. И как можно дальше руку. Угу. И хватаемся. Поворачиваемся. Ага. Ой, как я потолстел. Капец. Я еще нет. Тянись, тянись, дочь моя. Еще есть чему стремиться. Это тебе сегодня. Это я взял заранее на еду, как наелся, капец. Ой, у меня еще слабость есть. Борщик. Слабость есть вот такая. Это что такое? А, боже, ты шоколад любишь. Лютый шоколад. У меня много дома шоколада, я его не ем. Так что могу вниз. Давай, давай, приглашай. Поверь, мы справимся. Только отвернись просто. Это всякие эти клиенты приносят, да, шоколад? Да, иногда да. Это довелось мне когда-то на гулянке побывать у победительницы 14-го сезона «Экстрасенсов». Вот. И мы у нее всю выпивку выпивали. Там такое разнообразие было. Она сама не пьет, но вот эти подарки все раскрыла. Не, выпивку не носят, конфеты носят. Ну, у нее там шикарная квартира. Она говорит, я заработала этим ремеслом. Бизнес-проект, почему нет? Ну да. Хорошо. Твое любимое движение. Ага. Не-не. Вот сюда. Да. Потом в дальнейшем вот так вот. А потом, когда будет получаться, нога будет заходить туда. Я, правда, не знаю, когда это будет получаться. Но если делать... Опускаем. Складываем как можно дальше. Вдох, выдох. Ой, мы забыли вот это, твое любимое еще. Делали. Это была йоговская шутка. Хорошо. Складываемся 5 раз. Вдох, выдох. Вдох, выдох.
Хорошо. Ой, как хорошо получается. Вроде всю жизнь тренировалась, ага. Да. Хорошо. Тянули. Заводим плечо. Ага. Ногу. За ногу. Запуталась, называется. Просто ты вот так ногу поджала, а должна наоборот. Нижнюю ногу в другую сторону поджать. Ага. Во-во-во. Но это новое у тебя. Давай. Окей. Теперь любимое движение стриптизера. Вот так, на баланс. Ага. Теперь складываем. Выправляем позвоночник. Складываемся вперед. Хорошо. Бежим. Твоя любимая, сейчас может получиться. Дело, время, тайм, лотос, оф лотос. Смотри. Значит, одну ногу не отпускаешь, тянешь к себе. Надо определить, какая нога тебе удобнее на заворот. Более. Вот. Подворачиваю как можно больше. Вот, смотри. Ты ставишь сюда, да? А надо поставить сюда. Да. Опускай. Теперь расслабляй. Подыши немножко, расслабься. Пусть оно это. Теперь смотри. Вот у тебя стадия, вот это не получается. Потому что начинает вот эта нога нервничать. Ты просто подогни вот эту ногу, смотри. И вот так. Если получится, уже получится лотос. Опускай. Смотри, ты сильно вот сюда подогнула. Смотри, Наташа, вот сюда подогни и опусти. Вот сюда ногу подогни. Туда дальше. Не под ногу, да, и опускай. Опускай колено, опусти колено. Опусти колено. И опускается. Теперь цепляй руками. Руками двумя, вот эти. Двумя руками. И подтягивай к себе. Раз. И двумя руками сверху, да? Вот так. И на себя вверх. Не могу. У меня тут болит. Вот тут. Ну ничего, попробуй просто. Тогда поменяй ногу. Давай поменяем ногу. Другую. Может быть травма. Да? Положи. Опускай. Не опускается. Мне надо прорабатывать. Тогда смотри, есть еще один способ. Я вспомнил, как я в самом начале делал. Я тебе сейчас покажу. Смотри, Наташ, смотри. Я сейчас тебе покажу, смотри. Вот я сделал тут. И я когда подгибал, смотри, я ножку ставил сюда. Видишь? Ага. Вот сюда. Ну. И потом так. Так, но это чисто, ладно, чисто поработать. Понимаете, мне потренироваться надо. Да, смотри, тебе нужно растренировать сустав и колено. Сустав вот этот. Да. То есть один из способов это вот
Вот то, что мы будем делать. То есть, Я поняла. вот это. Хорошо. Окей, давай как получается. Вот у тебя подгибается раз, вот так, Мгм. допустим. Ага, держи так ножки тогда. Да, держи так, вот так держи, да. Мгм. Подтягивай и вперед, и локти ставь. Да, да. Пусть немножко поболит. И обратно. Расслабляйся. Теперь на локте расслабляйся. Да-да. Расслабляйся, ничего, пусть. Теперь ложись. Полежи просто. Представь, что у тебя лотос есть уже. Да, я тогда на видео быстро покажу, да, комплекс. Поднимаем ножки. Складываемся. Папочка. И становимся через верх. Да, нормально. Нет. Что, Ну ручки? да, нет, у меня так не получается. Ну, у меня же тоже не получалось. Окей. Да, тут задача локтями опереться в торс. Я поняла. Их сужаешь. Окей. Хорошо. О. Теперь складываем ножки в намасте. Так. Черепаха. Просовываем ручки, локти сюда. Выпрямляем позвоночник и укрепляем намасте. Расслабляем спинку. Окей. Все, ложимся. Расслабляем лоб и волосы под кожу под волосами. Расслабляем межбровье, брови стекают. Расслабляем глазницы и уши. Расслабляем щеки, скулы. Расслабляем верхнюю челюсть. Расслабляем нижнюю челюсть. Челюстные мышцы расслабляем. Расслабляем шею. Расслабляем плечики. Расслабляем локти. Предплечья расслабляем. Расслабляем кисти. Расслабляем пальчики рук. Расслабляем спинку и грудную клетку. Выдыхаем. Расслабляем живот. Расслабляем бедра.
расслабляем и колени. А расслабляем стопы и пальчики ног. Расслабляем. Пятки. Третья часть. Тебе полезная, да, вот то, что я говорил? Да. Значит, мы соединяем пальчики-то. Сначала не соединяем, извиняюсь, а ставим ножки, ручки на... Да? Сейчас я немножко ракурсно. Ага. И вдох, выдох. На ягодной впадинке. Двадцать один раз. Окей. Хорошо. Теперь движение, в котором ты должна прям медитировать. Сидеть на ножках. А? Да, ну, Сидеть. соединяем пальчики, выравниваем позвоночник. Переходим на локти, расслабляемся. Тянем ручки к коленям и ложимся на спинку. Мы такой большой треугольничек делаем из себя, мудру. Вспомни, как мы ручками ключик делали, да? Вот сейчас мы такая мудра. Поднимаемся обратно. Поднимаем на пальчики. Подгибаем пальчики. Выравниваем позвоночник. Переходим на локти, выдыхаем, ложимся на локти. И ложимся на спинку. Хорошо, обратно. Хорошо. У меня колени поднимаются. Такого всех поднимается нормально. Хорошо. Теперь садомазохистическое движение, помнишь? Накрест. Косточками продавливаем. Садимся на пяточку. Переводим ближе к колену. Выравниваем. Еще ближе к колену. Еще ближе к колену. Меняем. Ближе. Ближе к колену. Хорошо. Теперь стопы и ручки мы ставим даже немножко с выворотом, то есть вот так вот. Стопы. Вдох, перьевной впадинки голова, подбородок. И выдох,
Вверх. Вдох. «21 раз, да. Я, правда, сбился со счета, но Я тоже. кажется, сейчас 20. Хорошо. Последняя часть. Мы берем, сейчас рассчитаю. Ой, там уже батарея, там некуда ставить. Хорошо. Делаем вдох, выдох. Теперь вдох, ровная спинка, выдох. Вдох. Ставим ручки, тягиваемся, смотрим зрачками вверх. Все, ставим пальчики вперед, расслабляем таз, делаем перевес в голову, расслабляем таз, тянем таз. Хорошо. Вдох, выдох. Теперь мостик. В этот раз постарайся все-таки поставить руку. Я сейчас покажу, смотри. Вот так же самое ровно. Вдох, выдох. И ставится ручка дугой. И максимально вторая рука идет вдоль пола. И ставится рука по соседству, переходит и вдоль пола идет. То есть важно внизу проводить эти мячи. Вдох, выдох, вдох, выдох. Ставим, выворачиваем правую руку. Дуга. Продолжаем дугу второй рукой. Хорошо. И последнее на баланс. Мы тянемся к ножке. И не отпуская правую ножку. Хорошо. Ставим, тянемся. И другая нога. Хорошо. Тут еще коврик понадобится. На голову встать.
Пробовал на голову? Смотри. То прошлый раз только. Ставим вот так вот. И смотри, у тебя были ошибки, что ты локти так ставил, лучше так поставить. Понятно? Да. Не так, а так. Опора. Теперь ошибка была, смотри, ты головой вот так ставила, смотри, вот так вот. А надо макушкой. Понятно? Макушкой. Теоретически, да. Физически. Так, я не вижу камеру, опусти немножко. Я тебя поправлю. Ага, супер. Так, ставь голову, я скажу, правильно или нет. Да, правильно. Все. Теперь стоп, смотри. Стоп. Теперь, Наташ, вот эти ноги, да, смотри, я тебе покажу. Вот. Подбираешь сюда поближе. Вот так. Ага. Не тут, а тут поближе. И уже твоя задача только ноги поднять. Все. Там, где лофта. Во, поднимай ноги. И локти теперь опирайся. Без. Локти обопри больше, ближе к груди, да. Опирайся локтями. Давай, не бойся. Во, уже есть продвижение. Ничего. Давай. Хорошо. Теперь смотри. Выход. Помнишь, я рассказал? Постепенно. Нижняя часть позвонка. И шея. Встала ровненько, ничего не болит. Ничего. Супер. Везучий человек. Я же не стояла так долго, как ты. Но все равно ты там прыгал. Окей. Ох. Как я с тобой хорошо проработался. Так. Поехали сразу. Так.